Доброго вечора. Я кажу всім глядачам телеканалу Скіфія знову. І як ми обіцяли, у нашій студії вже до нас приєдналась філолог Олена Альона Кудіна, з якою ми сьогодні будемо розмовляти саме про те, як швидко і безболісно вивчити англійську мову. Альона, привіт! Здравствуй 2016 рік, я думаю, що ти знаєш про те, що він оголошений роком англійської мови в Україні, і давай поговоримо з тобою про те, як ти думаєш, які переваги, які можливості відкриває перед людиною знання цієї іноземної мови. Ну, в современном обществе владение иностранным языком является очень положительным. Если говорить о профессиональной деятельности, то специалисты из Украины могут изучать опыт иностранных коллег а также делиться своими знаниями и наработками а, и изучать а, информацию об инновациях Если мы поговорим о путешествиях то человек который владеет английским языком ему открыты двери грубо говоря всех стран потому что английский язык считается одним из интернациональных языков. А, вы сможете с легкостью пообщаться с человеком, с другой стороны, и также, если у вас будет сложная ситуация, вы можете попросить или предложить помощь. Что касается образования, английский язык также э, дает свои плюсы. Если человек, студент, владеет иностранным языком, то э, вузы Европы да, открыты для него. Я считаю, что это главные плюсы английского языка. А насколько я понимаю, ты специалист не только за английскую мовы. Якую, какой еще могут владеть? Второй язык, который я знаю, немецкий, но на данном этапе своей жизни я даю предпочтение английскому языку и работаю в основном только с ним. Почему ты выбрала английскую мову как свой приоритет? Я училась в школе, как все дед, люди, да, и с первого класса я учила иностранный английский язык. мой учитель, Ставцева Анталия Германовна, она привила нам любовь к английскому языку. В младшей школе каждый наш урок был как мини-спектакль. В средней и старшей школе она пыталась удержать и усилить заинтересованность, интерес к английскому языку. Она подбирала очень интересные тесты, задания, различные проекты. И я считаю, что именно благодаря этому человеку я сейчас могу себя назвать учителем, преподавателем английского языка. И как я говорю огромное спасибо. Сколько в тебе часу пришло на то, чтобы усвоить английскую мову? Ну, начиная с первого класса, вся школа, э, вуз, и сейчас я как бы... Усовершенствование иностранных языков, так же, как и родного, продолжается всю жизнь. Каждый день в поисках интересных заданий, текстов ты находишь что-то новое для себя, и каждый день ты усовершенствуешься. То есть мы не можем сказать про то, что ты выучил, как в математике, ты ну, какие-то формулы, какие-то набор правил, и ты уже далее не можешь развиваться. Конечно. Що найскладнішим є у вивченні англійської мови, бо ти як викладач, я думаю, ти знаєш про те, з чим стикаються твої учні. Uh -huh. uh, Англійський язик, як uh, язик. как и все остальные языки романских или германских групп отличается от от славянских языков именно поэтому изучение английского языка является сложным для нас как показывает опыт основными проблемами и трудностями является изучение большого количества времен в английском языке и разграничение их в использовании также студентам как мне кажется, является тяжело использование вспомогательных глаголов для образования вопросов и отрицаний. А что... Наличие... Выбойте, <laughs> Наличие устойчивых конструкций фразеологизма также является сложным для освоения. Для тебя, что было наискладнейшим при выучении? <laughs> Наверное, наработка лексического материала. А как правильно нарубливать это лексичный материал? Есть же такая тенденция, что можно писать на каких-то листочках и расклеивать по всему дому. Это ли эффективно? А я считаю, что это безусловно есть эффективным. Также, если говорить о маленьких детях, то Оні вас приймають більше количество інформації, огромне коли є глазами, да, візуально. Поэтому в будь-якому випадку це є ефективним способом. Скільки треба часу для того, щоб людині вивчити англійську мову з нуля? До тебе приходить людина, яка навіть алфавіту не знає. І це все-таки залежить від кого? Від вчителя, від самої людини, чи це якийсь комплекс? Я хочу сказати, що сьогодні. Огромное количество курсов и преподавателей обещают, что вы выучите язык за неделю, за месяц, за три месяца. Но я могу стопроцентной гарантией сказать, что это нереально практически. Вы можете за такой короткий промежуток времени освоить какие-то основные, самые элементарные разговорные конструкции, но вы не сможете свободно владеть английским языком. Потому что для владения языком нужно иметь огромный лексический запас знать и применять грамматические конструкции свободно владеть и разли, различать временные системы языка если говорить о базе то базу английского языка ну условно опять же можно выучить ну 2-4 года но опять же как я уже сказала что усовершенствование изучение продолжается всю жизнь Знаєш, сказала ти про те, що багато курсів обіцяє вивчити навчити розмовляти там англійською там, за три тижні, сім місяців і так далі. Але зараз я знаю, що в Ютубі дуже популярні відео, коли пишуть про те, що п'ять способів вивчити англійську мову, чи там п'ять якихось порад. І чи працюють ці поради в більшості своїх? Большинство людей, как я сказала, да, мы большинство информации воспринимаем визуально, а не аудиально. Именно для этого и созданы были данные видео. Но здесь нужно обратить внимание на рекомендации. Существуют миллионы различных рекомендаций, но человек, который хочет выучить язык, он должен выбрать рекомендации, именно которые подходят ему, ну, чтобы человеку было легче и интереснее изучать язык. И какие бы ты дала рекомендации нашим глядачам зараз? В первую очередь я рекомендую основательно подойти к выбору литературы и учебников. Лучше всего это современные аутентичные учебники. Также я рекомендую штудировать грамматику, потому что большинство людей надеются на то, что они выучат, что главным является выучить бегло и уметь бегло разговаривать на английском языке. Но, как показывает опыт, большинство работодателей дают и проверяют грамматику умение использовать грамматические конструкции. Также, если вы будете, к примеру, в путешествии где-то, вам нужно знать хотя бы самые элементарные грамматические конструкции, чтобы понять, что человек вам отвечает. Также я рекомендую читать и пересказывать различные статьи, различные тексты на английском языке. Этот способ с помощью чтения вы сможете обогатить свой лексический запас в контексте и с помощью пересказа вы отработаете устную речь. Еще одним эффективным способом изучения английского языка является написание сочинений. В даному випадку ви усовершенствуєте і відработаєте лексику, то що ви вже наработали, і упорядочите її в єдине це. Ми продовжуємо розмову з нашою гостею філологом Альоною Кудіною, і в мене наступне до тебе питання. Ми зараз дивились кліп американський доволі. І У мене сразу виникло питання про те, який вариант английского краще вивчати? Американський англійський чи англійський англійський все-таки? Що б ти порадила? Из истории мы знаем, что <laughs> английский язык, то, что возник в Британии, он является основоположным. Американцы заимствовали свой английский язык, переделали некоторые грамматические структуры, лексику видоизменили, но все же американский — это не не язык, он является вариантом английского языка. И я считаю, что, как любую классику, да, говорят, что лучше всего читать классику, вот я считаю, что лучше всего учить классику, поэтому я считаю, что лучше всего учить английский, британский вариант английского. А насколько важна практика в выучении английского мовы и не, не практика, а сколько спілкування с носиями мовы? Ну, в данном вопросе нужно разграничить понятие литературный и разговорный язык. В школе, в вузах, на курсах все преподаватели учат литературному языку, правильному. Разговорный, он более упрощенный, грамматические структуры упрощенные. Поэтому, когда вы выбираете носителя языка, с которым вы хотели бы пообщаться, стоит Выбрать человека, который владеет нормами языка, потому что на самом деле разговорный язык э, в своем чистом виде в нем очень много сленга, который я считаю не есть приемлемый для культурно образованного человека. 22 02 номер нашої студії. Дзвоніть нам, приєднуйтесь до розмови, пишіть нам смски на мобільний номер 095 33 895. І в мене наступне питання до нашої гості. що Я знаю, що ну, в мене це мій особистий досвід, що ти довго намагаєшся вивчити англійську мову, але зазвичай людина, яка не володіє якимись знаннями, не є філологом, вона робить дуже багато помилок, які найрозповсюдженіші помилки у вивченні англійського. Я вважаю, як показує практика, що найрозпространення шибка в підсознанні ученика Является огромная надежда на учителя. Очень много учеников приходят и надеются, что учитель даст им какую-то чудотворную таблетку, после которой они смогут свободно а, разговаривать на английском языке. Но это все не так. А, труд, усидчивость и терпение вот главные. А, постулата в изучении английского языка. Также, если говорить именно про использование английского языка, то очень часто люди переносят грамматические структуры русского, украинского языка на английский язык. Порядок слов они сохраняют русский, к примеру, что они есть правильным, в английском языке порядок слов является устойчивым, да, его нельзя менять. А также наличие фразеологизмов и устойчивых выражений. Люди игнорируют их, варьируют, пытаются дословно перевести, что тоже является неправильным. Ну, мы все знаем, что английскую мову выучать нужно, у нас... Цей рік рік англійської самомови. Але як мотивувати себе вивчати англійську, якщо в тебе немає якоїсь конкретної цілі? Тобто ти знаєш, що тобі ці знання в будь-якому разі вони стануть до нагоди. Але якщо у людини немає якоїсь конкретної цілі, наприклад, вона не їде за кордон жити, ми всі лінуємо чи англійську мову, і що б ти порадила, як себе мотивувати. Но я могу сказать одно, что главное — желание и цель. И цель должна быть не сиюминутная, а долгосрочная и серьезная. Вы должны осознавать, что в любом случае английский язык, как и любые знания, они развивают ваш кругозор. Я хочу привести пример. В большинстве иностранных Научных изданиях а, просят наших специалистов перевести а, пару ключевых слов из, из контекста, да, из всей статьи. Всю статью они говорят, что мы переведем сами. А, я считаю, что это, это является обидным. А, каждый уважающий себя человек должен знать иностранные языки. А, если говорить о маленьких детях, то преподносить им английский язык а, нужно в игре. Я как-то наблюдала картину, в парке шли родители и маленький ребенок, и ребенок показывал пальчиком на предметы вокруг, да, на деревья, лавочку и спрашивал, как это будет на английском. По данному примеру мы видим, что родители прививают любовь ребенка, и уже отсутствует этот языковой барьер, потому что родители с детства приучают и воспитывают в ребенке, заинтересовывая не кнутом, а интересом, любовь к английскому языку. Такому ребенку, я считаю, что легче будет в будущем изучать английский язык. И здесь мы можем сказать, что все начинается с семьи, да, а родителям усидчивости пожелать. Ми всі знаємо, що нам дуже багато роликів про це кажуть, що книжки англійською мовою, музика англійською мовою, фільми англійською мови вони нібито допомагають покращити своє знання англійської мови. Чи так це і як правильно використовувати оці знання і оті слова, які ти чуєш? В любом случае прочтение книг, прослушивание музыки, просмотр фильмов является полезным для изучения иностранных языков. Но здесь нужно обратить внимание и учитывать возраст да, студента, ученика, а также его уровень владения английским языком. А могу сказать по своему опыту, что взрослые люди, которые начинают, да, например, с нуля учить английский язык, и им рекомендуется читать английские сказки, потому что именно в сказках английский он явля... ну, он упрощенный и легче для понимания. Также, что касается книг, то я рекомендую читать адаптированную литературу в начале изучения английского языка. Что до онлайн-сервисов выучения английского языка, чтобы ты могла ей кое-что порадовать? На самом деле онлайн-сайтов сотни тысяч. А, нужно, опять же, от, отнестись ответственно к выбору сайта. Я рекомендую официальные сайты, и как бы очень много перечислять я их не буду, но они, на этих сайтах вы можете найти множество интересных тестов, заданий, различных вебинаров. Кстати, ну, сегодня очень актуальным и востребованным являются вебинары. Это те же самые конференции да, с носителями или с учителями иностранных языков. Ну, навірно, все Все індивідуально. Я да, зрозуміла. Да. Я дякую тобі, що сьогодні була з нами. Нагадаю нашим глядачам, що гостем студії була філолог Альона Кудіна. Вивчайте англійську разом напевно з нею, з нами. І я думаю, що якщо докласти максимум зусиль, все вийде. Так, спасибо большое. Ми повернемось до студії одразу після музичної паузи. Тож дочекайтесь.